Всем привет! Рад приветствовать вас на канале Варанча. Сейчас мы находимся в Турции, в прекрасном городе Мармарис. И в этом выпуске мы посмотрим основные достопримечательности города. И сделаем это за 1 или за 2 дня. Погнали! Одной из основных достопримечательностей Мармариса является набережная города, которая растянулась на 4 километра. И если учитывать еще и соседний поселок, который называется Ичмелер, расположен недалеко от Мармариса, то протяженность этой набережной будет составлять около 12 километров. И она будет считаться самой длинной набережной в Турции, в принципе, как многие утверждают. На этой набережной есть где посидеть. Вдоль набережной находится несколько торговых центров, есть скамеечки, место, где можно купить мороженое. И открывается классный вид на остров напротив. Рядом с Мариной, Нечель-Марина, находится крепость, замок-крепость Фетхе. Считается одной из самых главных достопримечательностей города, потому что, как написано в древних источниках, сам город Мармарис начал образовываться именно с этой крепости. Крепость находится на холме. Сейчас мы поднимемся и посмотрим, сколько стоит вход и какой вид открывается с этой крепости. Hi. Merhaba. Merhaba. Вход в крепость стоит 18 лир. С этой крепости открывается вид на всю набережную Мармариса. Даже видно отсюда Ичмелер в самом конце. А с этой стороны райский остров, куда мы с вами также отправимся, чтобы посмотреть пещеру Немара, пролив Обманщик и оставшаяся часть Мармариса. Вообще некоторые источники рассказывают о том, что на эту крепость нападал даже сам Александр Македонский. Когда он пришел сюда со своими войсками, местные жители поняли, что они ничего не могут сделать, да, с армией Александра Македонского. Поэтому они просто сожгли крепость и все, что было здесь внутри. Когда Александр Македонский зашел вовнутрь, он понял, что крепость имеет очень хорошее местоположение, поэтому вместе со своей армией они восстановили крепость, и он оставил здесь свой гарнизон. Позже эту крепость использовал султан Сулейман I для того, чтобы напасть на греческий остров под названием Родос. А еще позже на эту крепость напал французский флот во время Второй мировой войны и практически разрушил ее. Саму крепость восстанавливали несколько раз, и, как я уже говорил, с 2000 года крепость — это просто музей. По левую сторону с крепости открывается вид на Нечель-Марину, место парковки яхт города Мармарис. Сейчас спустимся туда. Мне нравится то, что в Мармарисе все достопримечательности находятся очень близко друг к другу. И, в принципе, как я уже сказал, что за 1-2 дня можно посмотреть в основном все, что здесь есть. Также, когда спускаешься с крепости, если повернуть направо, то открывается вид на такую площадь, красивую, уютную. Я, кстати, хотел сказать, что когда-то работал в Бодруме, и мне чем-то Мармарис напоминает Бодрум, хотя, в принципе, скорее всего, на Эгейском побережье все города похожи между собой. Очень узенькие улочки, красивые площади такие во дворах, а это памятник блогерам. Современная достопримечательность. Девушка читает газету. Прикольно. Эта девушка фотографирует. И вот здесь за деревом тоже одна из достопримечательностей. Это мечеть города Мармарис. Честно, я забыл название, но выглядит очень красиво.
Как я говорил, рядом с крепостью находится Нетель-Марина. Я сейчас спустился сюда. В этой марине одновременно может находиться 750 яхт. Это центральный причал или центральный пирс города Мармарис. Здесь очень много красивых яхт. Стоят вот такие маяки. Водичка, конечно, классненькая. Но купаться еще холодно. Вообще хотел найти улицу баров в Мармарисе, очень популярную, где вообще все зависают. Понятно, что сейчас ковид и все это не работает. И я зашел в какой-то переулок, и здесь я нашел ночной клуб, который называется СССР клуб. И я сразу понял, что я явно нахожусь на этой улице, которую я искал. Но сейчас она выглядит, конечно, не так, как в былые времена. Здесь все закрыто, все строится. Такая узенькая. Вообще не представляю, как раньше здесь столько народу помещалось. Все, наверное, висели, выпивали, отдыхали. Ну, люкс. Ночной клуб. Прикольно сделали. Интересно, как там внутри. Ну, какое название. Да, все закрыто. Ни туристов, никого. Не успели отойти от крепости, и тут сразу нарисовалась новая достопримечательность. Гранд-базар или центральный базар Мармариса. К сожалению, да, сейчас все закрыто из-за коронавируса. Ну вот, но базар достаточно большой. Сейчас прогуляемся, посмотрим, что здесь есть. Ну, я думаю, что сейчас здесь делать нечего. Все закрыто. Пару таких магазинов. Чувак на байке поехал прям по базару. Ну, как-то так. Здесь зонтики сверху. Ой, прикольно. Наверное, только из-за этих зонтиков и можно посетить сейчас этот Гранд-базар. Да. Рядом же с Гранд-базаром находится центральная площадь города Мармарис. Центральный фонтан или танцующий фонтан, как его еще называют. Этот фонтан открыли в 2012 году. Вообще всю эту площадь отреставрировали. Шоу фонтанов должно начинаться в 9 часов. Но, к сожалению, опять же, из-за пандемии, которая сейчас происходит во всем мире, все эти развлечения недоступны. Но ничего, рядом с этим фонтаном есть красивый водопад. Красивый парк, где можно посидеть, отдохнуть. Выглядит водопад вот так. И опять же эти прикольные скульптуры. Русалка. Ну здорово, здорово. Красиво. По пути к амфитеатру, который находится в центре Мармариса, далеко от набережной, мы нашли какой-то Tuesday Market. Сейчас покажу, как он выглядит. Овощи, фрукты. Сейчас мы купим клубнику. Давай спросим, сколько стоит? Маленькие 10, большие 20. С другой стороны рынка продают рыбу. В общем, локацию этого рынка я добавлю к этому ролику в описании. Может быть, кому-то пригодится, кто здесь будет жить или будет отдыхать. Рынок, в принципе, достаточно большой. Все овощи, фрукты свежие.
Мы добрались к нашей следующей главной достопримечательности Мармариса. Это амфитеатр, который у меня за спиной. Я сейчас покажу, как выглядит вход в него. Вход расположен здесь. Вход совершенно бесплатный. Сейчас пойдем посмотрим, что там, но мне кажется, что ворота закрыты. В общем, этот амфитеатр оказался закрытым сегодня, но добрый дядя нас пропустил. Вот, наверное, потому что сейчас не так много туристов. Амфитеатр был построен в 5-6 веке до нашей эры. Античный амфитеатр. Сохранился он практически идеально. Если кто-то из вас когда-то был в амфитеатрах, например, в Памуккале, в Эфесе или в каких-то подобных достопримечательностях, посмотрите, как выглядит этот амфитеатр. Понятно, что его реконструировали. Последняя реконструкция была в 1970 году, но амфитеатр выглядит очень круто. Он до сих пор действует. Здесь проводят симфонические концерты. Он открыт. И с 2005 года этот амфитеатр входит в список наследия ЮНЕСКО. Круто. В принципе, в пешей доступности, опять же, координаты этого амфитеатра я добавлю в описании этого ролика. Вот, либо можно найти его на картах Maps.me. Он называется амфитеатр. Так и называется, в принципе. Вот. Но место очень классное. Доброе утро, друзья! Сегодня мы решили отправиться к одной из самых главных достопримечательностей города Мармариса. Это пещера Немара. Пещера Немара расположена недалеко от Мармариса, на райском острове. Точнее, даже не на острове, а на полуострове, который соединяется с материковой частью проливом Яланджи-Багас, который еще переводится как пролив Обманщик. На самом деле, сейчас я покажу, как это выглядит. С той стороны, напротив главной набережной Мармариса, расположен сам райский остров, да, где на вершине у нас находится пещера Немара. С этой стороны у нас небольшой перешеек, который, в принципе, очень сложно, наверное, увидеть, за то, что там стоят белые яхты. Так вот, называют его пролив или перешеек Обманщик. Почему? Потому что кажется, что лодки могут пройти с той стороны, но на самом деле с той стороны пройти они не могут. И я хочу посмотреть эту достопримечательность. Почему? Потому что в интернете очень много информации про нее, но меня больше всего поразило то, что туда отправляются в основном только русские туристы. И сегодня мы постараемся выяснить, почему именно они едут туда. Сейчас мы движемся в сторону главного автовокзала, сядем на автобус. Да, вообще постараемся сесть, потому что сейчас карантин. Мы проверим, ходят ли туда автобусы или нет. Многие туристы добираются в эту пещеру пешком. 8 километров в одну сторону, 8 километров в обратную. Да, это те, кто любит активный отдых. Давайте посмотрим, что будет дальше. Остановку. И если вы будете двигаться со стороны набережной, нужно будет подняться в сторону площади с фонтанами, а там повернуть направо. Когда повернете направо, вы окажетесь возле Мигроса. Вот так вот выглядит этот Мигрос. И как раз напротив него расположены несколько остановок. Да? Здесь нужно будет подождать автобус. Но я надеюсь, что мы его, в принципе, дождемся. Вот так выглядит наша маршрутка. Вот мы с вами едем вот сюда, Яланджи-Багас. Сколько проезд вышел? 5. Мы добрались до конечной остановки этой маршрутки. Вот здесь останавливается транспорт. Как раз с левой стороны яхт Марина, и мы сейчас находимся на песчаном перешейке, про который я говорил. Перешейк Обманщик. Здесь у нас начинается дорога, вход в национальный парк Мармарис, и по пути был указатель: 2 километра нужно подниматься вверх к пещере Немара. Вообще, у таких достопримечательностей есть свои плюсы, то что здесь практически нету людей и можно ходить без масок. А еще меня не перестают удивлять вот эти кактусы, как за моей спиной. Я когда работал в Турции несколько лет назад, я в принципе
тоже видел их очень много, но я уже совершенно забыл, что на каждом углу можно встретить вот такие вот красивые кактусы. По дороге на гору Немара открывается такой вид как раз на всю яхт-марину, на всю парковку яхт. Да, конечно, здесь в Мармарисе яхт очень-очень много. Разные яхты, маленькие, большие. Вот даже стоит яхта Мигрос. Где-то спустя 15 минут после того, как мы вышли с автобуса и видели похожую табличку, да, мы встретили ее снова. Это уже вторая табличка. Здесь есть небольшая парковка, и, скорее всего, автобусы должны доезжать сюда, но так как многие водители не хотят ехать дальше, они высаживают возле лимана. Начинается подъем вверх по ступенечкам. О, красота! На самом деле, как мы с вами видим, пещера открыта, здесь есть двери. Но почему в самом начале я сказал, что только русские туристы любят приезжать в эту пещеру? Потому что обычно здесь вход закрыт, и с правой стороны от пещеры есть вот такое вот место, где кто-то умный сделал щель, точнее щипцами раскусил забор. И обычно только наши туристы пролазили сюда, чтобы забраться вглубь пещеры. Остальные туристы сюда не приезжали, потому что вход вовнутрь был запрещен. Я надеюсь, меня здесь видно. Я специально сюда забрался, чтобы рассказать про эту пещеру. По легенде, в этой пещере проживала древнегреческая богиня по имени Лето. Это жена великого Зевса и мать самого Аполлона. Пещера находится на самой высокой точке острова и в древние времена служила местом преподношения и жертвоприношения как раз для богини Лето. В некоторых источниках пишут, что в этой пещере проживала не древнегреческая богиня Лето, а какая-то нимфа. Вот, я посмотрел в интернете, что такое нимфа, и сразу понял, что это отношение к этой пещере явно никакого не имеет. В этой пещере большое количество раскопок и нашли очень много разных инструментов, пирсинг, цветное стекло, цветные шарики. И что говорит о том, что здесь проживали люди еще 10-20 тысяч лет до нашей эры, да, на территории как раз города Мармарис. Вот, сейчас геологи проводят очень много исследований касаемо этой пещеры, да, внутри и снаружи. И они утверждают, что раньше пещера выглядела совсем по-другому. Сейчас эта пещера больше похожа на склеп, да, на грот. Ну и в принципе здесь постоянно что-то меняется, капает вода сверху, да, образовываются сталактиты и сталагмиты. Место на самом деле очень интересное, я рекомендую сюда попасть, потому что здесь довольно-таки спокойно, красиво, тихо, и здесь никого кроме нас нет. Здесь по дороге в пещеру, из пещеры можно встретить вот такие вот деревья, называется земляничник или бесстыдница. И здесь несколько, они с правой и с левой стороны. Вообще, по легенде говорят, что в этих деревьях заточены души людей, которых принесли в жертву богине Лето, которая живет как раз в этой пещере, точнее жила. Кора этих деревьев опадает где-то в середине июля, трескается, и вот так вот они выглядят как будто голые. Когда спускаешься с горы, на которой находится пещера, с правой стороны рядом с остановкой расположен пляж. И этот пляж выходит как раз на сторону уже открытого моря, да, Эгейского. Но пляж очень грязный.
Здесь очень много мусора. Вот. Местные жители ходят, собирают весь мусор. Кто-то ловит рыбу. Ну, в общем, вот так вот. Сейчас будем ждать автобус и поедем обратно. Да, кстати, мы узнали расписание автобуса на райский остров, пещеру Немара. Отсюда с Мармариса автобусы стартуют, начиная с 8 утра и заканчивая 7 часов вечера, каждый час с остановки. И если обратно ехать с райского острова, с пещеры Немара в Мармарис, то автобусы ходят с 8:30 до 19:30, также каждый час. Мы уже посмотрели все достопримечательности в самом Мармарисе. Сейчас хотим поехать в небольшую деревню, небольшой поселок, который находится рядом, под названием Ичмелер. Будем сейчас ловить автобус. Автобусы, если я не ошибаюсь, оранжевого цвета и спереди написано Ичмелер. Сейчас приедем, посмотрим, что там. Говорят, что там очень красивый пляж, есть какая-то смотровая площадка. В общем, оценим, стоит ли туда ехать или нет. Вот так вот выглядит автобус в Ичмелер. Мы погнали грузиться в него. Я сейчас на смотровой площадке сижу в конце Ичмелера. Мы немножко сошли с маршрута, чтобы посмотреть смотровую, которая здесь есть. Дует очень сильный ветер. Готовьтесь, я сейчас покажу, как это выглядит. Цвет воды, конечно, ракета. С той стороны расположен Ичмелер. Там находится Мармарис. А там уже открытое море. Ну что, заканчиваем этот выпуск мы на прекрасной набережной поселка Ичмелер. Все достопримечательности, которые вы видели в этом видео, мы посетили совершенно бесплатно, кроме крепости в городе Мармарис. Вход туда стоил 18 лир. Все эти достопримечательности мы посмотрели в течение 2 дней. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Встретимся в следующем видео с вами уже в другом городе, в Турции.